Что? Как называется-то? Токает, токает, токает. Часы? Нет. Сердце. Сердце? или- А, стучит. Ну, У тебя, да? да. Ну, видать, тяжело ему сердце. Сейчас жара такая, 30 градусов. Вот он и стучит. Ну, что, ты ж не молодая. Ну, ты сейчас к Светке заедешь? Ну да, к Светке и домой. За Тимуркой, да? Да. А,